Как преобразить старый кухонный фартук из куска линолеума, повидавшего виды, в стильный фартук, как из Pinterest, всего за 1000 рублей и 40 минут вашего времени? Пойдем покажу. Покупаем на Валбере самоклеящиеся панели, мои от бренда Amadecor. Избавляемся от старого линолеума и всего лишнего, обеспыливаем поверхность и удаляем клей. Можно приступать к монтажу. Панели клеятся очень легко. Поскольку у нас гипсовая штукатурка, то решила дополнительно смазать жидкими гвоздями в зоне плиты и раковины. Панели отлично режутся ножницами. Монтаж всех панелей занял всего 40 минут, и кто бы мог подумать, что это один и тот же угол кухни. Готовить на такой кухне теперь одно удовольствие. Артикул на панели найдете в описании.